По сообщениям китайских СМИ, секретарь партии Уйгурского автономного района Ма Синьчжуй принимал в Китае консулов таких стран, как Бразилия, Вьетнам, Камбоджа, Турция и Индонезия. Согласно сообщениям, Ма Синьчжуй просила поддержки текущей политики в Восточном Туркестане и сделать так, чтобы голос Китая был услышан на международной арене. Технофест, крупнейший в мире фестиваль авиации, космоса и технологий, принимает миллионы посетителей с момента своего первого проведения в 2018 году. Технофест 2023 проходит с участием множества гостей со всего мира. Этот фестиваль представляет прекрасную возможность изучить инновации и поддержать молодые таланты в аэрокосмической и технологической сферах. Напряженность между США и Китаем на этот раз проявилась из-за Филиппин. Госдепартамент США заявил, что корабль, принадлежащий командованию береговой охраны Китая, оказался на стороне Филиппин после того, как перехватил патрульный катер, принадлежащий Филиппинам, который двигался к спорному рифу в Южно-Китайском море. Китайская глобальная телевизионная сеть CGTN в двух сообщениях в своем аккаунте в Твиттере 26 апреля заявила, что у президента Турции Реджепа Таипа Эрдогана случился сердечный приступ во время телевизионной программы, которую он посетил, после чего семью главы государства вызвали в больницу. Затем журналисты удалили фейковые новости, заявив, что предыдущие сообщения о здоровье президента Эрдогана были неподтвержденными. Мао Нину, пресс-секретарю МИД КНР, пришлось сделать заявление в Твиттере в связи с ложной публикацией CGTN. Выборы – это внутреннее дело Турции. Китай не будет в него вмешиваться, заявил Мао Нин. Недавно назначенный на должность посла У Цзянхао заявил, что отношения между двумя странами находятся в самом сложном периоде с момента их нормализации в 1972 году. На пресс-конференции в японском клубе прессы посол У Цзянхао обсудил последние тенденции в отношениях между двумя странами. Минобороны Индии обвинила Китай в подрыве основ отношений между двумя странами из-за нарушения соглашений в регионе Ладак. Согласно заявлению министерства, министр обороны Раджнат Сингх встретился со своим китайским коллегой Ли Шанфу, чтобы обсудить события и двусторонние отношения в приграничных районах Индии и Китая.